Сегодня мы проводим акцию в знак протеста против неправомерных, незаконных действий Дмитриева и Лавуна. Верните Это хозяева проекта Они обманули более 200 инвесторов, принесли убытки да в размере сотен миллионов гривен, да в том числе и бюджету больше 10 миллионов гривен, а, на а, на... а именно уклоняясь от уплаты из земельного налога Альга. при продаже земельных Альга. участков. Мы требуем вернуть деньги, деньги Дмитрия, наши деньги, деньги, деньги полосы, инвесторов Олимпик Парк. На данный момент мы э, стали заложниками такой ситуации, что продали квартиры, продали свои машины, вложили деньги в Олимпик Парк, взяли кредиты. И сегодня мы без квартир, без домов, без возможности жить, вынуждены ютиться в съемных квартирах, нести убытки связанные с оплатой аренды. Банки требуют от нас возврата денежных средств. Мы просим государственные органы вмешаться в данную ситуацию и не допустить обмана и других инвесторов, так как общая стоимость данного проекта, это тысяча домовладений, более двух десятых миллиарда гривен. Сейчас обманули э, более 200 инвесторов на сумму больше 300 миллионов. Но 2,6 миллиарда – это шокирующая сумма. Просим правоохранительные органы, просим депутаты Верховной Рады предпринять действия по поводу блокировки незаконных действий. А депутатов мы просим внести изменения в земельный кодекс, в котором четко прописать порядок инвестирования и возможность защиты прав инвесторов. Притяните... Больш... Притяните... Больш... Притяните... серьезную ответственность а за Четкие штрафные санкции и криминальную законов. ответственность а при нанесении ущерба в столь крупных размерах. От правоохранительных органов требуем провести независимое расследование, возбудить уголовное дело и привлечь к уголовной ответственности тех людей, которые стали организаторами и исполнителями данной крупномасштабной аферы.